Мой девиз, он выкован годами, что я провел в этой густой, влажной мгле. Болото не прощает любопытства, но оно любит тех, кто умеет слушать. И иногда оно шепчет такие вещи, от которых стынет кровь даже в высушенных жилах. В тот день трясина дышала вокруг меня особенно тяжело. Туман, словно живое, незримое существо, медленно полз по черной, как уголь, воде, скрывая берега в своей молочной бездне. Вы когда-нибудь ощущали, как вечность смотрит на вас сквозь эту серую пелену? Тогда-то я и нашел ее. Небрежно свернутая записка, прибитая к старому, прогнившему пню куском ржавой проволоки. Гвоздь, кажется, был вырван из чьей-то старой лодки, что давно сгинуло в этой гнили. Ее края были влажными, пахли гнилью и чем-то еще, чем-то металлическим, как старая ржавчина на крови, что въелась в плоть. От одного прикосновения по спине пробежал холодок, пронизывающий до самых костей, словно сама смерть прикоснулась к тебе своими ледяными пальцами. Я развернул ее дрожащими пальцами, и слова, выведенные неровным, но до ужаса четким почерком, врезались в мое сознание, как ледяные осколки. Не оглядывайся, когда услышишь скрип. Мой разум, годами отточенный в холодных лабораториях, годами учивший меня искать логику в любом, даже самом чудовищном явлении, пытался найти хоть какое-то объяснение в этой бессмыслице. Но сердце, знаете ли, сердце, оно чувствует иначе. Оно уже знало. Это не шутка. Это было предупреждение. Предупреждение от самой трясины или от того, кто в ней обитает. От того, кто знает ее шепот. И кто, возможно, сам стал частью ее вечности. Тихое, но пронзительное предупреждение, что до сих пор отзывается в моих ушах, как отголосок чьего-то последнего вздоха. Знаете, как меняется мир, когда внутри что-то надламывается? Когда не услышал, а прочитал нечто, что навсегда отпечаталось в памяти, словно метка на старой обветренной коре. Так вот, после тех проклятых нацарапанных слов, воздух вокруг меня не просто сгустился, он стал вязким, почти осязаемым. Туман, что и до того клубился меж старых сосен, теперь словно обрел плоть, закручиваясь в спирали, обволакивая каждый ствол. Знакомые очертания деревьев, которые я знал, казалось, 1000 лет, теперь превратились в зыбкие, угрожающие тени, вытягивающиеся и сокращающиеся в этой молочной пелене. Каждый шорох листвы под ногами, каждый вздох ветра в кронах — это был уже не просто звук природы, нет. Это был шепот из самой вечности, неразборчивый, но такой настойчивый. Будто кто-то пытался что-то сказать, но слова застревали в сыром горле. Мои шаги по вязкой, гнилой земле стали осторожнее. Я ступал медленно, будто каждый шаг мог обрушить что-то невидимое подо мной. И каждый вдох, друзья мои, каждый вдох был долгим, глубоким, насыщенным тяжелым запахом гнили и сырой, размокшей земли. Я словно пытался втянуть в себя всю эту трясину, чтобы она заполнила легкие, чтобы я сам стал частью этого медленного, умирающего пейзажа. Я пытался убедить себя, что это чья-то злая шутка, что я один, совершенно один в этой дикой, первозданной глуши, где цивилизация — лишь бледный отблеск на горизонте. Но внутреннее чувство, этот животный, первобытный инстинкт выживания, настойчиво шептал об обратном. Он говорил, что я не один, никогда не один в таких местах. И тогда я начал слышать. Сперва это был лишь низкий, утробный звук, глухой рокот, что словно поднимался из самых глубин болота. Будто что-то невероятно тяжелое медленно тащили по влажной, чавкающей земле, где-то далеко вдали, за пеленой тумана. Потом мягкий всплеск. Негромкий, почти без шума, но от него по спине пробежал холод, словно что-то большое, но крайне осторожное, погрузилось в черные маслянистые воды болота. И затем наступила тишина. Такая густая, такая абсолютная, что я слышал, как бьется мое собственное сердце, отбивая тревожный, неистовый ритм в ушах. Каждый удар был словно молот по наковальне, отсчитывающий мгновение до чего-то. Чего-то, что дышало этой трясиной, что ждало меня в ее объятиях. Вы знаете, что такое настоящая тишина? Не та, что в вакууме лаборатории, и не глухой звон одинокой избушки посреди леса. Нет, я говорю о тишине,
что наступает, когда мир замирает в ожидании чего-то неизбежного, когда даже шепот ветра в тростнике кажется слишком громким, а собственное сердцебиение отдает гулким эхом в черепе. Вот такая тишина обволокла меня тогда. Густая, как трясина, она медленно заполняла легкие, вытесняя любой звук, любую мысль. Я стоял, оцепенев, в этом липком тумане, что поднимался от болотной воды, и почти поверил, что все это было лишь игрой моего изможденного разума, что записка — лишь чей-то злой розыгрыш, а предчувствие — этот леденящий холод в костях, фантом усталости. Вечность казалась мигом, миг — вечностью, пока я ждал, пока мои глаза, привыкшие к гнили и ржавчине этого мира, неотрывно смотрели вперед, в непроглядную мглу. И тут он пронзил воздух. Неожиданно, тягуче, скрип, но не тот, что издает старое дерево, гнущееся под порывом ветра, и не скрежет камня, что крошится под весом времени. Нет, это был звук иного свойства, нечто совершенно чуждое миру, который я знал. Звук сырого, плотного трения, словно два огромных, влажных, плотских массива медленно, мучительно перетирались друг о друга. Представьте себе две толстые, набухшие от влаги гнилой плоти плиты, что трутся, выдавливая из себя все соки, слизь, все, что накопилось в них за долгие годы забвения. С медленным, тягучим, утробным стоном, который не имел ничего общего с болью, но был сгустком древнего, первобытного, почти неживого существования. Он был глубоким, низким, он не просто резал мои уши. Он проникал прямо в душу, как заржавевший нож, выворачивая все нутро наружу. От него по телу прокатилась волна панического холода, и к горлу подступил тошнотворный, рвотный позыв. Каждая клеточка моего тела кричала: «Обернись! Узнай, что это! Пойми!» Моя научная жилка, закаленная десятилетиями экспедиций, требовала объяснений, фактов, доказательств. Но слова на той записке, они держали меня. Крепче, чем любые стальные цепи, сковывали волей, необъяснимым первобытным страхом. Я стоял, застыв, как вмерзший в трясину пень, чувствуя, как пот, холодный и липкий, струится по моим вискам, смешиваясь с гнилостным запахом воздуха, что стал теперь острее, тяжелее. Я чувствовал привкус ржавчины и гнили на языке, словно сам воздух вокруг меня превратился в разлагающуюся плоть. И тогда, после этого скрипа, наступила такая абсолютная, всепоглощающая тишина, что я слышал, как стучит ржавчина в моих собственных венах, и этот звук был громче любого крика, любой мольбы. И вот тогда, когда каждый нерв натянулся, словно струна, готовая порваться от любого неверного движения, когда сквозь пелену тумана, казалось, проступали контуры чего-то невидимого, но ощутимого, я понял, что стоять столбом — это тоже выбор, и выбор неверный. Я не мог обернуться, нет. Слова записки, тот скрип, что отозвался в самых моих костях, этот запах, он сковал меня, как болотная гниль сковывает корни. Но и просто стоять, ожидая неминуемого, было невыносимо. Мои глаза, лихорадочно бегая по низу, по влажной бурой земле, по черной воде, что шептала у самых ног, искали. Искали хоть что-то, что могло бы стать объяснением, хоть какой-то якорь в этом море ужаса, не требуя от меня поворота к тому, что, как я чувствовал, дышало прямо за спиной, настолько близко, что его холод пронизывал насквозь. И тогда, в этом слепом поиске, моя рука наткнулась на что-то. Вязкое, мокрое, пропитанное болотной сыростью, оно лежало под слоем мха, у самого края этой бездонной, черной воды. Я не вытащил его сразу. Просто прижал пальцы, пытаясь понять, что это. Кусок, не знаю чего. Оно пахло гнилью, той, что только-только начала разлагаться, еще теплой, как свежая кровь, и чем-то едким, пронзительным, словно концентрированная вечность, разлитая по воздуху. Текстура была неоднородной. Где-то гладкая, как кость, отполированная веками воды и песка, а где-то шершавая, покрытая мелкими острыми выступами, похожими на обломки кораллов, что невесть как оказались в этой трясине. А внутри
Внутри ощущалась желеобразная, пульсирующая плотность, будто это было частью живого, но совершенно чуждого организма, который никогда не видел света. Холод, исходящий от него, был не просто низким, нет. Он был древним, словно в нем застыли тысячелетия болотного мрака, вся та бескрайняя, ржавая вечность. Это не была человеческая плоть, не была кость животного. Это было что-то, рожденное самой трясиной, нечто, что скрипело и дышало в этом забытом уголке мира среди мха и гнилых коряк. И тогда я понял. Записка, она не была предупреждением от кого-то. Она была приказом. Приказом от него, от этого существа, чтобы я не смел смотреть, чтобы не нарушал его покой, его вечность. Я выбирался из той трясины, вырываясь из липких, гнилых объятий. Каждый шаг отзывался холодом, проникающим до костей, оставляя несмываемый отпечаток. Туман. Он не отпускал, обволакивая, шепча что-то на грани слуха. Я унес с собой не только клочок истлевшей, пахнущей плесенью и ржавчиной улики. Нет, не только ее. Я унес знание. Записка. Она не была предостережением, это часть ритуала. Древние сделки, что болото заключает с каждым, кто осмеливается войти в его вечный покой. Цена – ваше спокойствие, ваша душа. Мое любопытство было острым. Болото дало мне услышать. Звуки проникли в самую глубь, заставили дрожать каждый нерв. Но оно запретило видеть. Запретило взгляду постичь то, что скрывается под черной гладью, что шепчет сквозь туман. Теперь я знаю. За каждым шорохом камыша, всхлипом, скрипом из глубины таится нечто. Нечто, что любит, когда его слушают. Оно жаждет слуха, но оно не прощает, когда его видят. Его взгляд — вечность в его объятиях. Оно всегда начеку. Его древнее, холодное дыхание витает над трясиной. Его терпение бесконечно. Оно ждет. Ждет того, кто вновь нарушит его покой. Болото не прощает любопытства, друзья. Но оно любит тех, кто умеет слушать. А я научился слушать слишком хорошо. Теперь каждый скрип, каждый шорох — это его шепот, его обещание. Спите спокойно, если сможете. Протокол окончен.